Обряд на затухающем костре. Слова говорю шепотом. Снимаем через нож. Вот вы видели, мальчик молодой, я занимаюсь им. И когда он подошел к затухающему костру, я начала про себя читать слова обрядные. Костер загорелся заново. Ромка, посмотри, обернись. Ты видел? Костер вообще был потухший. И когда я прочитала слова, он загорелся заново. Просто оригинально. Ты понял, да, что я читала? Как раз перед этим я задала тебе вопрос. Понял, да? Я не буду озвучивать. Отлично. Ром, наклонись над костром. Повернись теперь к нему лицом. Наклонись. Руками прямо. Угу. Продолжим. Загадай желание. И опять пошел дым. Вот когда уходит зло, когда снимаешь зло, всегда идет дым. Причем такой, ему даже идти неоткуда. Костер был уже прогоревший. И вот он заново начинает дымить и загорается, видите. Когда снимается зло, тяжелая проблема, серьезная, которая есть, происходит именно так. Все мы делаем правильно. Отличный обряд.